Ну, здорово. Я думаю, сейчас самое время рассказать немножечко о том, где я вообще нахожусь, что это за город такой интересный, Аламоутс, потому что я уверен, что хрен кто про него слышал, если не интересовался Чехией, а если даже интересовался, то не закапывался подробно. Городок на самом деле интересный, потому что, мало того, что он красивый, он еще и с точки зрения исторической очень такой. Есть что о нем рассказать, есть что в нем показать. Разумеется, не будет супер подробно, потому что я тут всего месяц, я только начал изучать, что в нем есть, что в нем нет. Тут куда ни ткнись, тут везде какое-то либо историческое здание, либо это архитектурный какой-то памятник, либо это тут жил какой-нибудь известный человек, либо это здание моего университета. То есть каждый угол дышит историей. Каждый угол хочется подснять, про каждый угол хочется рассказать, но тогда это будет просто какой-то цикл исторических, архитектурных, познавательных передач, до которой я пока не готов. Поэтому мы начнем сейчас с основной вводной информации о том, что же такое за место Аламоутс. Итак, город Аламоутс был основан в 1017 году. Население составляет 100 514 человек. Чтобы вы понимали, в моем районе, где я родился и вырос, население больше. Но из-за того, что площадь самого города довольно большая, плотность населения не такая высокая. Поэтому прям столпотворений здесь нет, кроме выходных, кроме центральных площадей. Считается центром Аламоутского края. Был также столицей Моравы, но однажды тут нехило так покутили шведы, не оставив камня на камне, и поэтому этот статус переехал в Брно. Этот город обладает вторым старшим университетом. Это университет Палацкого или университета Палацкого в Аламоутсе, тот универ, в котором я учусь. Здесь находится резиденция архиепископа, здесь находится штаб сухопутных войск. Я, кстати, его видел, у него есть Инстаграм. Снимать его, конечно, не буду, потому что не хочу проблем. Также город знаменит своими фонтанами и площадями, выполненными в стиле барокко. В этом городе грохнули Вацлава III. Также, просто к слову, вообще, если говорить о важных и исторических личностях, относящихся к этому городу, это видео будет длиться несколько часов. Потому что я открыл список на Википедии, это просто сущий кошмар. Это просто какой-то бесконечный список, который я даже не пытался посчитать. Их слишком много. Также в этом городе было довольно долго и сильно немецкое влияние из-за его расположенности. Соответственно, опять же, шведское влияние и так далее. Но немецкое было достаточно сильно настолько, что в какой-то момент немецкоговорящее население города превышало чешскоговорящее. Это все поменялось только в тот момент, когда, собственно, образовалась Чехословакия. Когда это стало каким-то самостоятельным государством, только тогда чешская словесность стала как-то превозмогать, преобладать над немецкоговорящими людьми. Но, кстати, все-таки этот немецкий флер, он здесь еще ощущается, в том числе где-то в архитектуре, где-то в какой-то... Что-то здесь есть такое. Это, кстати, одно из важных исторических зданий. Итак, что же это за красота такая за моей спиной? Некоторые из вас могли предположить, и предположить правильно, это городская ратуша. Высота
башня с часами составляет 75 метров, и помимо обычных часов, там также есть астрономические. Вообще, часть здания отдана как музей и функционирует исключительно в этом ключе. Однако оно продолжает выполнять свои основные функции. Там есть зал для заседаний городских чиновников, это раз. А из интересного, там также есть зал бракосочетаний, это два. Городская ратуша — это, конечно, красиво, но также на этой площади, которая называется Горний Намнести, то есть Верхняя площадь, располагается куда более высокая и более веская доминанта, а именно чумной столб. И когда я говорю весомая доминанта, я нисколько не преуменьшаю. Высота данного чумного столба составляет 35 метров. Это колонна Пресвятой Троицы, и она была построена в период начала-середины 1700-х годов и приурочена к избавлению города от эпидемии чумы. Вообще, когда я впервые увидел эту колонну, я был впечатлен, это вот мягко сказать. Я был буквально заворожен ею. Настолько это было для меня непривычно и необычно, что я потратил определенное время на изучение данного архитектурного памятника. И вообще, вот именно взгляд, какой-то план вот, с видом этой колонны для меня пока что самый любимый в городе Оломouц. Серьезно, при всей моей любви к соборам, при всей моей любви к церквушкам, историческим местам, но вот осенний вечер, осенний закат, падающие лучи солнца на башню ратуши и этот чумной столб — это просто вау. Когда я вначале сказал, что Оломouц помимо площадей знаменит своими фонтанами, я не соврал. Вот, например, за моей спиной один фонтан. И также на этой площади находятся еще два фонтана. Они просто располагаются с другой стороны ратуши, но я их тоже подсниму. Также здесь на площади располагается карта небольшой части города. Вот мы сейчас находимся вот здесь. Можно увидеть несколько исторических зданий, религиозного характера, например. И мы переходим к зданиям университета Палацкого. Вот это сбойница, там сейчас располагается библиотека. Вот это здание в уголке, это там я учусь. Там находится кафедра журналистики и медиальная студия. Вот эти, в принципе, здания, они и принадлежат философическому факультету. Вот это здание, крайне, по-моему, оно относится уже к теологическому факультету. Также вот где-то в этом округе, опять же, есть здание теологического факультета, но я не уверен. По-моему, даже вот здесь скорее. И мы переходим к собору Святого Вацлава. За моей спиной костел Святого Вацлава. Мы находимся на площади Святого Вацлава или Вацлавская Намнести. И это один из крупнейших, если не самый крупный костел в городе Оломouце. Вообще, что касается архитектурных строений с религиозной тематикой в городе, их много. Не, их прям много. И про все рассказать в одном видео, будет очень тяжело, либо будет очень длинное видео. Но вот это здание меня заворожило, как только я приехал, потому что его видно, но крутое. И опять же, у меня есть любовь к готическим костелам. Так что в одну из своих самых первых прогулок я прям пошел сюда, пошел смотреть, что, кого, когда построено, зачем. Давайте признаем, красота. Вообще, со своими архитектурными приколами я совершенно забыл рассказать о обычной жизни в этом городе. А есть рассказать о чем? В городе много ресторанов. Есть рестораны обычные, есть рестораны национальной кухни, зарубежной кухни, есть вьетнамские забегаловки, есть много кебабных, например, потому что здесь также, присутствуют иммигранты. И они открывают свой бизнес, причем в некоторых кебабных есть скидка для студентов. Есть господы, это пивные рестораны, есть спортивные бары, есть бар, специализирующийся на вине. В общем, в гастрономическом плане есть куда сходить, куда забуриться. Да, также здесь есть кофейни, есть цукрарны, они же наши кондитерские, с кофе какая-то беда, они пьют его в маленьких вот таких
таких стаканчиках. Национальная особенность, наверное, я не знаю, я привык, что я капучино покупаю, минимум 0,35, а здесь 150 миллилитров, и он своеобразный. Видимо, нужно, перестраиваться на черный кофе. Здесь есть вокзал, здесь передвигаются в плане общественного транспорта либо на автобусе, либо на трамвае, другого ничего нет. Есть еще такси, понятное дело, а какого-то каршеринга я не видел. Есть самокаты, есть шеринг, электросамокатов, это лифт, и еще какой-то, и Минт, по-моему. Город довольно доступен для, во-первых, велосипедистов, очень много велодорожек, при этом это не в ущерб тротуарам, то есть есть широкий тротуар и широкая велодорожка, чтобы на ней могли разминуться два велосипедиста. Есть парки, есть много мест, куда могут попасть люди с ограниченными возможностями, например, слабовидящие, либо с ограниченными возможностями в плане передвижения. То есть фактически везде есть, и возможность заехать, есть либо лифты, есть либо специальные подъемники, чтобы поднять людей с коляской. Это делает город открытым, делает город доступным, и сразу видно, что такие люди есть, и они тоже участвуют в жизни города. А если вы попадете в Оломouц, я советую забыть про каблуки, потому что, как и в других европейских городах, здесь либо плитка, либо брусчатка. Асфальт я видел только в спальных районах. Спальный район, кстати, не вгоняет в такую тоску, как некоторые наши. У них нет большого количества прям высоток здесь, по крайней мере. Да, есть панелаки 10-этажные, есть наши хрущевки, типа а-ля хрущевки 5-этажные, но у них это 4-этажным зданием считается. Почему? Потому что у них нет понятия... у них есть такая штука, как нулевой этаж. Он называется пшизами. То есть у нас первый этаж, у них это нулевой. И, соответственно, например, я в общежитии живу на 6-м этаже. В наших цифрах это был бы 7-й этаж. И я на этот 7-й этаж пару раз пешком, поднимался. В городе нет какой-то именно панковой жизни, либо пока что я не нашел какого-то прям тусича панкового, но есть шоп, где можно закупиться всякими металл-шмотками, есть где набить татухи, есть где сделать персу, есть куда сходить в театр, есть куда сходить в музей. Программа, как я уже говорил, насыщенная, культурная. То есть можно спокойно сходить в театр, потом в какой-нибудь ресторанчик, потом забуриться в Господу, болеть за ХФК Оломouц, либо за какую-нибудь Сигму, например. Есть спортивный стадион. В общем, все, что нужно для хорошей жизни. Единственная проблема, конечно, как и во всех европейских городах, ни хрена не работает после 6 либо 7 вечера, кроме торговых центров. Это первое. Я имею в виду, что касаемо магазинов. Второе, по выходным просто вымирает все. Если в субботу еще что-то подает признаки жизни, в воскресенье просто до свидания. И это означает, что, например, в воскресенье ты не можешь сходить и съесть чизкейк с чашечкой эспрессо. Ты можешь посмотреть на закрытые двери кофейни. Меня, конечно, избаловала жизнь в большом городе. Я привык, что я могу по выходным куда-то выбраться, кофейка хотя бы дернуть. Здесь я могу посмотреть, опять же, на закрытые двери и пойти за кофе в Макдональдс. Но это, опять же, показывает, то, что люди хотят жить, а не только работать постоянно. И это показывает то, что они могут так жить. То есть, ты проработал до 5, до 6, закрыл свой магазинчик и пошел, в Господу, условно. Мне городок нравится, даже несмотря на то, что темп жизни отличается от того, к которому я привык. Он помогает мне хорошо войти именно в европейскую жизнь, освоиться с менталитетом, с прононсом. Меня сегодня назвали первый раз молодый пан, молодой господин, условно говоря, молодой человек по-нашему. Охренеть, как приятно. Я, конечно, бабуле ничем не смог помочь со своим ТЧРским и знаниями архитектуры. Но мелочь, а приятно. Тут мне иногда говорят, что у меня хороший чешский. Это тоже приятно. Это значит, что я не зря ходил на занятия 5 дней в неделю. Вот как-то так. Разумеется, чем больше я буду здесь осваиваться, тем больше историй я буду рассказывать. Но это такая просто вводная вещь о том, что есть такой город Оломouц, что в нем есть жизнь, и в нем есть чем заняться.